черви. Живи, шутя. Любят провода. Не стой на переездах. Так же, как и провода. Табуретка. Любят интересный есть червей. А мысль метаболический выброс в космической пустоте. Три. И тишина, а в Японии я ела осьминога. Которая... Подстричься. Да. Подстричься. Как да. Противоречие. Какая тишина. Бабочка. В тишине рождается. Лизнула сало. Еще одна сало. Красивая девушка. Вдруг... Я гений. Поток Украины. Я гений. А бабочка. Я гений. Тишина! Это тоже музыка. Еще одна красивая девушка прошла. Бабочка, которая прилетела из Италии. Все-таки я знаю, что я еще не та. Тишина. Она вдруг. Музыка. Тишина! Это тоже музыка. Иногда она даже больше условностями обросшего музыкального языка. Но есть ли путь осознать сполна, будучи мыслей узником, где закончилась тишины музыка, где началась тишины тишина? Когда момент наступит онный, зажгутся ликами иконы. Услышан будет отзвук трубный, и онемеют наши губы. На город с детства нам знакомый прольется дождь из насекомых. Художник в ночь опустит кисти, и звезды опадут, как листья. Там, во вселенском запустении, хотел я просто стать растением, плющом вытягивая пальцы во след невидимым скитальцам. Иль, обратившись знойным ветром, песком забвенья, метр за метром, горстями меря гнев и жалость, засыпать дом твой обветшалый. Уже ничто не станет новым, и лежа под кустом терновым, я в вечности шептал устало, как хорошо быть минералом. И в уксус превратились в вина, и никого уже не видно, и под прощальный скрип калитки качается пустая зыбка. Но в день последний и суровый, я не скажу тебе ни слова. И даже здесь, в
конце вселенной пусть будет мысль неизреченна. Нам не пристало верить клятвам, хранит молчание все, что свято. Слова, что произносят в суе уста в предсмертном поцелуе. Пусть все, что видел я однажды в твоих глазах печально влажных, и полюбил необычайно, теперь навек поглотит тайна. Пред тем, как мир поглотит сумрак, пред тем, как обнулится сумма, умолкнут шорохи и звуки, позволь мне взять тебя за руку, чтоб в темноте о нас оставить память. Вначале человек был мал. Человек был настолько мал, что мир ему казался огромной гремучей змеей. А люди были исполинами, говорящими на каком-то странном междометийном праязыке. Совершенно непонятные вещи. Вначале человек был мал, и слова его были немощны, убоги и малы. Все, что он мог, это просить, жаловаться и опять просить. И все было бы достаточно печально, если бы утешение маленькому человеку не дана была табуретка. И был праздник, и собралось множество людей, и обещано было веселье. И в разгар веселья маленькому человеку было предложено встать на табуретку и вещать. Как только он оказался здесь, он понял, что назад пути нет, что впервые он возвысился над толпой, и наступило молчание, и все смотрели. Маленькое сердце билось быстро-быстро. Он сжал кулак и вещал, и слова были большими, и они летели, словно стрелы, в сердца людей. И он понимал, всего лишь шаг отделяет его от того, кем он был. Но здесь и сейчас он большой. И здесь и сейчас происходит таинство. А в руке он держит осколок вечности. Ватных поцелуев грозди оставят привкус, горький, как миндаль. Мне кажется, мы превратились в воздух, и кони, раздувая ноздри, вдыхают нас и мчат куда-то вдаль. Там, где таится ночь, где не смолкают грозы, где гнезда вьют диковинные птицы. Я загадал тебя
на падающих звездах. Я думал, что для радости был создан, но отчего в душе печаль гнездится? У тишины есть свой незримый отзвук, в пустыне пустота, очарование. А я забыл, в чем мой заветный козырь. Ты медлишь ватных поцелуев грозди, из них последний поцелуй прощанья. Там, в садах моей души. Я завещаю вам сады, сады, горевшие в обидах, таких причудливых либидо, но не избегшие беды. Сады, в которых вы на «ты», с деревьями, что пирамидят, и неприкрытость наготы глазными яблоками видят. Я завещаю вам сады, мои сады Семирамиды, души, отправленной к Аиду, не безупречной чистоты. Здесь от Платона и де Сада мой разум тенями обвит. Здесь занемог я от досады, хоть говорил, что от любви. Из тишины щебечут птицы, скворец, синица, карастель, но здесь последний выстрел снится тем, чья проиграна дуэль. И не святой, и не злодей, я часто вспоминаю детство, где получил сады в наследство от незнакомых мне людей. Быть может, вам и не нужны дары, врученные с поклоном, но по кармическим законам принять вы все же их должны. Я завещаю вам сады до истончения, до срока. Я подпишусь древесным стогом пред тем, как превратиться в дым. Через года, в ночи услышав, уж не пугайтесь вы торопко, как я в окно стучусь к вам робко, расцветший по апрелю вишни. Медицина описывает два очень интересных синдрома. Один из них звучит как синдром садовой скамейки, а другой звучит как синдром влюбленных. По сути дела, это одно и то же.
Это защемление лучевого нерва руки с дальнейшим онемением. Но контекст разный. В первом случае, в случае с синдромом садовой скамейки, человек шел с кутежа навеселе, вечером возвращаясь сквозь парк. Парк красивый, человек красивый. Вдруг он видит красивую скамейку. Да и думает. Присяду, отдохну. Отличная погода. Человек садится в забытии, навеселе, а потом открывает глаза, и тут утро, и школьники идут в школу. И из-за того, что он спал на неудобном месте, у него синдром, у него защемлен лучевой нерв с последующим онемением. А в голове вообще неизвестно что. Второе. Синдром влюбленных. Вы ложитесь спать с любимым человеком в таком же забытии, и он ложится вам на плечо, и вы спите всю ночь, и вам прекрасные снятся сны, и вы просыпаетесь, и как следствие зажатие лучевого нерва с последующим онемением. Как это относится к поэзии? Никак. Просто я думаю, что стих про любовь, настоящий стих про любовь, может написать только человек, который ложился с синдромом влюбленных, а проснулся с синдромом парковой скамейки. День, когда лисы меняют норы, они глухи и слепы, лови их руками. Кажется, есть такое поверье, что именно 27 апреля подводит их собственный хитрый норов, даром, что нажит он был веками. Лисы по непонятной причине бросают давно обжитое жилье, забывая семейные ранги и чины, рыщут по лесу, как беспамятное жулье, нисколько не зная, что обретут взамен, чувствуя сильнейшую энергию перемен. Они мечутся по краю дубравы, на кромке леса, где корни кудрявы, где ветер в морду хвоей пищален, в чаще, где ухают сонные совы, и звуки неясны сквозь ветви засовы и свет. Удивительно тонок, где растерянность им не прощает, словить их может даже ребенок. Мы опоздали. Последний трамвай бенгальским огнем взискрив провода, вдоль медленной речки скользил в никуда. Немела ночи бездонная ввысь, застигшая нас у моста. Ты улыбалась, зачем нам туда? И так все вокруг непросто. Но это реальность, аркан, западня манила куда-то вниз. Мой разум метался, как маленький лис, в потемках того необычного дня. И знал я в слепом порыве, что не останусь прежним, когда целовал впервые, не убоявшись запрета огня, касаясь нежно ситцевых щек, губ твоих алый шелк, губ твоих алый шелк.
губ твоих алый шелк. Декаданс складного цилиндра. Хочу в те времена, где взгляды дам невинны, где грустен мизантроп у дома с мезонином, где вслух читают в вечер Бальмонта у камина, и где простуду лечат чилийским кокаином. В классической японской поэзии есть один основной принцип, который звучит как «монно аваре», что в переводе означает «печальное очарование вещей». Во главе этого принципа стоит то утверждение, что все красивое, все самое прекрасное имеет свой срок. Оно мимолетно. Оно истончается. И именно поэтому вещи, события и все, что происходит в мире, приобретают свой тонкий налет печали в поисках высоты. Место, где я бы хотел умереть, не от тоски или с горя, а гипотетически, если бы смерть застигла меня на взгорье. У взгорья есть стать. Здесь ветер, как плеть, здесь небо становится низким. Прощальный костер
чтобы встретить смерть. Немного по-зороастрийски. Обритым, босым, немым, как монах, залечь под скалу и забыться. Остывшие звезды узнать в валунах под плач полуношной птицы. В предгорьях не ищут ровных дорог, таких, что оршинят долины. Здесь ясно без слов, вертикаль — это бог, а горизонталь — богиня. Продрогшим туманом дымится овраг. Здесь звонкая тишь и высь. Здесь раненый в грудь умирал варяг, и стыла старая рысь. Наброшен закатного неба шелк на тех, кто в степи остался. Но лучшая участь у тех, кто ушел, кто в высоте достался. Кто видел тайну, закрыв глаза? Кто не утратил веру? Кто знает, хрустальная стрекоза летит над горою Меру? Мне время и место узнать до поры. Ведь я не спешу, не скрою. Но аз недостойный великой горы. Присматриваюсь ко взгорью. В авира узких коридорах плавящихся, в очереди чертыхающихся городожителей, за визой выездной в зной стояла тающая девушка. Вера, предположительно. Очаровательно, кратко стриженно, тонко шея я, обмахивалась книжицей Ерофеева. Я предложил, никакого вердикта. Не лучше ли, девушка, на веер вам выменить книжку? Я не судья, но судьба Венедикта и так баловала не слишком. Возможно, навскидку он кажется ветреным. Но это не шутка вдруг сделаться веером. Теряли терпение визопросители. Громкоговоритель трещал, словно тетерев. Предположительно, Вера ответила, что веер использует каждый бездельник, что веер — плохое вложение денег, что вкладывать нужно в литературу, быть хоть чуть-чуть утонченной натурой, смыслить в вине, а не в политуре, чтоб паспортисткой, затисканной чужими визами, визгами, исками, в тисках этих стен, где взвоет сама тоска, юности своей не стаскать! Затем с улыбкой добавила, что для нахалов, как правило, с вопросами идиотскими,
она носит в сумочке алый, увесистый томик Бродского. Мне нравится любовь
печали, созвездий нет, улыбки поцелуй. Как лотос распускается ночами, даровано тебе, и ты даруй. Посередине, если, конечно, так дозволено сказать, дуальное становится единым, и космос будто спрятан под кровать. В окончании печали стаи, чаши, что полны. Последний теплоход давно отчалил, а ты в мечтах глядишь на рек волны. Мне нравится. Каждое утро ты пьешь амброзию, и птицы прилетают к тебе и шепчут, шепчут на ухо. Или по вечерам тебе приходят дамы, обнажаются, и тела их прекрасны, как у греческих богинь. Все промывает, ты же балет, ты же должен фантазировать, что такое не бывает. Когда б вы знали, из какого сора растут стихи, вы бы не захотели смотреть на моих муз. Вы бы не захотели смотреть на моих муз. Да захотели. У тебя нет никаких муз. Это бред. Смотри, что ты делаешь. Это бред. Бред. Ты бред. Это табурет. Это табурет. Это. Это.
стихотворение. Благоразумным дамам в осенний вечер, в поздний час, не радуйте прохожих глаз. Коротких юбок не носи и возвращайся на такси. Магия! Продолжим. Благоразумной дамой будь, в заколке пусть таится ртуть, и аспида вплети в косу, что первым ел тирамису. Ты не страшись прослыть ханжой, сдобряй улыбку паранжой. Твой танец в колыханье ряс, забудь балы и дикий пляс. В ночи, влекомая звездой, из тьмы шепчи себе: постой! Сомнамбулических услад тропа ведет к вратам в ад. Беда! Беда случится, так не плачь, а лучше ножик спрятать в клатч. Чу! Кто крадется позади? Ты лучше первым напади. Люди, скажите, ну как вам дышится, когда бьет в груди заветная мышца, та самая 300-граммовая мышца, чей стук в тишине мироздания слышится? Люди, скажите, как вам дышится, когда бьет в груди заветная мышца, та самая 300-граммовая мышца, чей стук в тишине мироздания слышится? Кто из вас скажет, нахмурив брови и руку на сердце положа, что сердце — насос для закачки крови, трепещущий на острие ножа? Идя ко дну, восклицая сос, с молитвой и пеной морской за бортом, кто вспомнит, что сердце — простой насос, почуяв, как вздулась его аорта? Наверное, трудно бывает грезить, как бы мечтательность не влекла тем, кто привычен к сердцу в разрезе, в прицеле увеличительного стекла. Вечным поэтом и алчным клириком сердце любящее — предмет для торга. А вам, простым и не склонным к лирике, сердце — самый обычный орган. Стучать без контекста, не индивея, жизненных ритмов смысл не меняя, при этом подобно бумажному змею взлетать к небесам, потерях стеная. Или готовая к трансплантации, спящая будто во льдах Антарктиды, имеет ли сердце религию, нацию, функцию храмовой кариатиды?
Что, если нет для него имени? И вплоть до остановки конечной менять оно может людей, как линии метро. Уныло, бездумно, беспечно. Я чувствую, бьется оно иначе, когда ты непозволительно близко. Заходится страхом, а может быть, плачем, вздрагивает в аритмии аккордами низкими. Что если сердце — инструмент Бога, отделивший воду навеки от тверди? В правом предсердии скрыта тревога, в левом предсердии милосердие. Посередине свечи огарок теплится ночь кромешную, освещая. Это любовь в кровавой Ниагаре. Не ждет своего, долготерпит, прощает. А в зыбкой глуши притаилось подобие того божественного и прекрасного. Но ты все угрюмо глядишь из-под лобья и верить не хочешь в сердечные сказки. В сердце все нитью серебряной шито. Но ревность зубами голодной волчицы терзает его, превращая в сито, покуда совсем не истончится. Так кто же подскажет, во что нам верится, когда стыд в груди начинает колоться? Какой глубиной мы способны измерить равнодушных сердец пустые колодцы? Вопрос не гложет, кто держит нашей жизни вожжи, и кто хранит тебя во сне от этой звездной канители, пока ты теле с улыбкою, как ангел Божий. Не думай, что мечта ничтожна, а жизнь проста и непреложна. В прекрасном сказочном лесу, где у быка кольцо в носу, а круглоглазая сова мудра, как мамины слова. И ярок день, и ночь тиха, и незапятнанность в грехах хранит тебя в заботной сути от пересудов и от судей, от скверны алчных киностудий. Ты ждешь подарка от волхва, и ты плывешь, не зная мели, в своей уютной колыбели, и видишь радужные сны своей младенческой весны. Вот отчего на самом деле так пахнет веточка сосны. В 1989 году в детском саду номер 3 10 детей сидели вокруг телевизора. У каждого в руке был стакан с водой. В ламповом телевизоре вещал Алан Чумак.
В нашем светлом детстве все было хорошо. В детстве был не нужен веселый порошок. В детстве я пил воду, заряженную чумаком, поэтому я стал отличным чуваком. В детстве он пил воду, заряженную чумаком, поэтому он стал отличным чуваком. Скоро закончится неоновая эпоха. Кофе и пиццей пропахнут амбиции. В этом мире до тебя всем охрово, кроме налоговой и полиции. В этом мире ты, наверное, был нужен, чтоб, докатив до конечной ветки, блеснуть отражением в полуденных лужах в зеркальце привокзальной кокетки, в сочувствии взять у сектанта брошюрку, чтоб выбросить немедленно, не открыв, и в подворотню скорее юркнуть, пока не нажали вселенский слив. Уже отзвучала эра аналога, эрос в
дремоте паник у кровати. Пришли на имейл мне остатки радуги, и полюби в цифровом формате. Больше нет смысла в поиске истины. Печальный финал художественно оправдан. Чуешь, запахло жженными листьями. Эта планета дышит на ладан. Больше нет смысла скрываться от прошлого. Гражданство указывать нервно в анкетах. Собаку выгуляй, будь хорошим. Слышишь, уже летят ракеты.